Всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы, но сегодня вход будет чуть-чуть дольше, чем обычно. Почему? Потому что я хотел бы вас натолкнуть на определенные мысли. Дело раз, почему Samsung стало меньше в сети, допустим, на YouTube русскоязычном его практически нет. Все очень просто, санкции, те обзоры, что вы раньше видели на Samsung, их не делают, потому что за них не платят. Почему не платят? Потому что некоторые бренды официально ушли, у них нет рекламных денег. Кто делает эти обзоры? Правильно, те, кто приобретают в основном данные девайсы, либо берут их у серовозов. Я приобрел данный девайс в момент, когда уже ниже, мне кажется, цена некуда. Примерно за те же деньги я покупал Galaxy Watch 4 когда-то. То есть сейчас я купил 5 Pro, не версии LTE. На данный момент, если вы сегодня ролик смотрите, на территории России они вам обойдутся в 22 тысячи рублей. Дорого ли это за фактически конкурента Яблока? Я считаю, нет. Почему? Потому что тоже Яблоко в топовой комплектации будет стоить, ну, как минимум в 2 раза дороже 8-й версии. Может быть, кто-то еще дешевле найдет, но это довольно проблематично. К чему это все? К тому, что Samsung, в моем понимании, сделали прорыв в каком-то смысле. Они немного забыли про размеры. Да, у них реально толстые часы. С одной стороны. С другой стороны, они реально позаботились о пользователе. Да, там не самое последнее железо, но экран утоплен прям по максимуму. Обратите внимание на все обзоры. Да, возможно, там много программ необходимо устанавливать для того, чтобы у вас все в экосистеме Samsung работало как часы. Но с другой стороны, ответьте себе, а как много конкретно вы функций смарт-часов используете сами? Главное, что вы должны помнить, Samsung можно оплачивать товары, они отлично измеряют пульс, у них великолепный GPS, у них классные материалы, они двигаются вперед даже в тех моментах, что они делают классные застежки. Единственный минус у этого бренда, я повторяюсь тысячный раз, я приобретаю их девайсы практически все, потом продаю в основном в их ценовой политике. То есть если S22 Ultra, который я покупал за 160 тысяч рублей когда-то, сейчас я могу его купить, этот смартфон, где-то за 55. И не прошло и года. И это уже не смешно. Про аксессуары так можно тоже сказать. На старте продаж Samsung Watch 5 Pro, опять же, даже на Али можно было приобрести где-то, наверное, за 38, по-моему, я видел. В итоге я их купил в России уже за 22. По самой железке, реально они сделали огромный шаг вперед. В первую очередь в том, что они забыли про габариты и сделали так, чтобы было удобно. Вы к этому можете привыкнуть так же, как мы привыкаем к яблокам большим, так же, как кто-то привыкает к Apple Watch Ultra. И второй момент очень серьезный – это автономность. То есть у большинства пользователей она реально достигает 4 дней. Учитывая, что функционал, внешка и все остальное такое же, как у топов, они сделали, можно сказать, невозможное, потому что железо осталось тоже, операционка вся та же прожорливая. Да, они чуть-чуть подлагивают. Всем, у кого смартфоны на андроиде, конкретно посмотрите на эту модель много обзоров, потому что на данный момент я считаю, что ценник у них адекватный. Да, у них, разумеется, есть конкуренты, это, допустим, Amazfit, разумеется, у них есть конкуренты очень крутые, это, допустим, те же Huawei, но у Huawei еще закрытие системы, Яблоко с андроидом не работает, так что все, кто ходят с смартфонами, тем более флагманами, и кому нужны премиальные Android-часы, нам смотреть только вот в эти стороны. Если брать те же Pixel Watch, которые недавно были на канале, они были позорищем. По-другому не сказать. Это топ 2018-2019 года, но точно не топ 2022 года конца. Притом стоят они дороже. Смотрим. Распаковка. Упаковка весит 247 граммов. Поставляется новинка в черной коробке из плотного картона. На коробке есть название и изображение модели. С тыльной части же расположили краткие характеристики. Пакинг, как всегда, отличный. В комплекте мы имеем подробное руководство пользователя. Новое магнитное зарядное устройство до 10 Вт без пинов, но оно неразборное. Ко всему еще и с кабелем Type-C. То есть будем искать, от чего их же заряжать. Разумеется, никакого блока питания они не положили. Они в телефон-то его не кладут. Магнит, удерживающий часы на зарядном устройстве, хороший, но из-за веса самих часов в подвешенном состоянии заряжать их можно, но только на свой страх и риск. Могут отлететь. Последнее — это сами смарт-часы. Сменного ремешка нет. Весят смарт-часы 74,5 грамма вместе с ремешком. Размеры 45,9 на 45,4 на 15 мм. Толщина устройства не радует. Ремешок быстросъемный, тактильно очень приятный на 20 мм. Качество ремешка отличное. Рука от него не потеет, и к всему этому он еще не натирает. Застежка ремешка классическая магнитная. Есть информация о том, что она неудобная, так как один раз расстегнул и все. Потом нужно будет прилагать много усилий, чтобы отстегнуть и изменить размер. Но у меня все
все работает великолепно. Чтобы изменить размер, нужно просто потянуть за край ремешка во внутренней части, и все. Мне лично ремешок понравился. Если внешне сравнивать данную модель с Galaxy Watch 4 на 44 мм, то видно, насколько они толще, и выглядят они куда массивнее и брутальнее. Русский язык на борту, а вот страны России в списке на часах нет, но на работу устройства, по моему мнению и опыту, это никак не повлияло. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 6 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Не забудьте подписаться на канал, на телеграм-канал скидок, нас там 82 тысячи человек, и телеграм-канал взаимопомощи. Везде только полезная информация и очень выгодные предложения. Все розыгрыши 30 числа каждого месяца на стриме. Полетели. Поставляется 5 Pro в версии Wi-Fi и в версии LTE. Завести сотовую связь на смарт-часы в версии LTE можно, но так как у меня версия Wi-Fi, зацикливаться на этом я не буду. При том, что LTE всегда стоит прям по мне, намного дороже. Расцветок корпуса на выбор 2. Это черная и серая. Дизайн устройства, как по мне, стильный, но по большей части подойдет он для мужчин из-за габаритов. Корпус выполнен из титана, с фронта установлено сапфировое стекло, а вот с тыльной части пластик с вставкой из сапфирового стекла, что напрягает. Сборка и качество материалов топовое, но есть минусы, о которых я расскажу далее. Приноски 5 Pro ощущаются, но к ним быстро привыкаешь. В принципе, как к яблочным часам. Помним, сколько они весят. Спать в них удобно, что удивительно. Минус в эргономике в том, что из-за толщины устройства и крепления ремешка между смарт-часами и рукой есть небольшое пространство. Не скажу, что это дело сильно прям мешает, привыкаешь быстро, но оно есть. На корпусе расположили краткую информацию, область для зарядки, датчики мониторинга здоровья, динамик и микрофон. Из датчиков на борту акселерометр, барометр, датчик биоимпедансного анализа, датчик анализа ЭКГ, гироскоп, геомагнитный датчик, датчик внешней освещенности, оптический датчик сердечного ритма. Данная модель пульс измеряет в автоматическом режиме каждые 10 минут или вручную. Уровень стресса измеряется также в автомате или в ручном режиме. Есть автоизмерение SPO2 во время сна, а днем оно измеряется вручную, что является фейлом. Возможно, они с прошивкой это дело допилят. Есть измерение состава тела, но это больше уже для совсем зожевцев и спортсменов. Сон мониторят отлично, как и все фазы сна. Также есть обнаружение храпа. Ко всему, дневной сон они тоже мониторят, разумеется. Настроить все эти функции можно прямо с часов. Отмечу, что я тестировал 5 Pro как со смартфоном от бренда Samsung, так и с другим Android-устройством. Все это для того, чтобы понять, как будут работать 5 Pro со смартфонами других производителей. К примеру, ЭКГ и артериальное давление запрашивает установку приложения Samsung Health Monitor, которое автоматически выявляет модель смартфона. Если это не Samsung, то оно не запускается. Во всяком случае, на FOPDA по многим вопросам, связанных с Galaxy Watch, есть много веток и решений проблем. К сожалению, у меня запустить приложение для ЭКГ и артериального давления на OnePlus не удалось. Но лично для меня это не столь актуально, так как я считаю, что ЭКГ и артериальное давление нужно измерять специальными приборами, притом медиками, которые потом расшифруют в динамике, что и как происходит. Они из разряда что-то мне плохо, я решил проверить, вроде бы цифры нормальные. В целом не советую играться с подобными штуками, если вы не медик. По всем остальным измерениям здоровья вопросов нет, часы показали себя волшебно. Также на корпусе есть 2 физические кнопки, ход кнопок хороший, но они иногда издают неприятный треск при нажатии, что я отмечу к минусу в сборке. Во время использования это не замечаешь. Верхняя кнопка в стоке отвечает за возврат на стартовую страницу, переход к бесконтактной оплате, а зажатием переход Bixby, что для нас не актуально. Но можно изменить команду на вызов голосового ассистента. Нижней кнопкой в стоке можно вернуться к предыдущему экрану, также есть команда для перехода к последним приложениям. С фронтальной части у нас находится Super AMOLED дисплей на 1,4 дюйма с разрешением 450 на 450 точек. Скроллинг плавный, без рывков, глубина цвета 16 миллионов. Интересное решение убрать рамки черной вставкой с бортами, но все равно у главного экрана виднеется совсем небольшая рамка. Было бы куда лучше, если бы ее убрали. Экран утоплен, притом безеля нет, но его функция, которую мы встречали в прошлых моделях, осталась. Он здесь сенсорный. Прокручивать из-за бортиков не скажу, что особо удобно, но приноровиться можно. Виброотклик у сенсорного безеля есть, активируется он в настройках. Основной плюс виртуального безеля — это довольно удобно музыку перематывать большинству. Яркости экрану при прямом попадании света на экран достаточно, автояркость на борту и работает быстро. Я использовал 5 Pro постоянно с автояркостью и заметил, что мне всегда хотелось сделать яркость слегка побольше. Always On дисплей на борту работает отлично. Время до отключения экрана максимум 1 минута, что неплохо. Активация экрана при поднятии запястья срабатывает быстро и стабильно, также можно включить пробуждение касанием. Настроек достаточно, как и различных полезных функций. К примеру, можно настроить шрифт, возврат к приложению, включить функцию чувствительность для управления экраном в перчатках. Также есть блокировка в воде, режим в театре, блокировка пин-кодом или графическим ключом, специальные функции и так далее. Это ж как-никак умные часы. По свайпам с главного экрана сверху вниз панель быстрого доступа, которую можно открыть даже если находишься в каком-нибудь приложении. Свайп снизу вверх — это меню, слева направо уведомления, справа налево виджеты, которые можно настроить под себя. Как и меню и панель быстрого доступа.
все. В меню есть стандартное приложение, а также можно воспользоваться Play Market, чтобы установить различные сторонние приложения. Но производитель сильно урезал список поддерживаемых приложений, что неудивительно. Галерея на борту, можно загружать фотографии на смарт-часы, как, к слову, и музыкальный плеер с возможностью добавить свой плейлист. Летим дальше. Установлен здесь двухъядерный процессор с тактовой частотой 1,18 ГГц, оперативной памяти на борту всего 1,5 ГБ, внутренние 16 ГБ, доступно из них 7,5. Поддержки внешней карты памяти, разумеется, нет. Операционная система OS VR 3.5, One UI, Watch 4.5. Работают они довольно быстро, но помним, что здесь не супер новое железо, по большому счету из старой версии в новую запихали железо и все, чуть-чуть изменив. Bluetooth версии 5.2, почти последний. Подключить Bluetooth наушники можно, а вот нагрудный датчик не через сторонние сервисы пока что не подключить. Во всяком случае, Polar H10 у меня не подключается, я уверен, что есть модели, которые подключатся по другим протоколам, но вот так. NFC-модуль на борту, можно завести MirPay, что делается через ADB. Я без проблем завел и подключил карту Mir и уже оплатил покупки через терминалы. Но часто некоторые терминалы не принимали оплату, магия электронов или нет, не знаю. Как завести MirPay сюда, на YouTube есть подробные ролики. Также отмечу, что можно установить и другие приложения через ADB, к примеру, игры, Watch Face и все подобное. Для себя я главный момент проверил, остальное уже индивидуально. Wi-Fi поддерживается двухдиапазонный, но у меня на 5 ГГц они работают не так корректно, как на 2,4 ГГц. Напоминаю, что 2,4 ГГц они более стабильны. Автоопределение активности на борту, как и отслеживание плавания. Разумеется, настроек для тренировок достаточно, автоопределение работает хорошо. 5 Pro имеет GPS, GLONASS, Beidou и Galileo для навигации. Местоположение определяет быстро, ждать не приходится. Маршрут строится точно, но есть небольшая погрешность. Загружать маршрутные часы можно формата GFX, как и включать обратный маршрут. То есть можете бегать по ним спокойно. Шаги измеряются хорошо, звонить через часы можно отвечать на звонки быстрыми заготовками. Микрофон, как и динамик, отрабатывает отлично, что мне, что собеседнику. Звук передается четко, без искажений. Уведомления приходят моментально, иконки, фото пользователей, смайлики отображаются. Отвечать на смс можно, использовать клавиатуру, смайлики, быстрые заготовки и, разумеется, голосовой ввод. Клавиатура для меня лично удобная, только с английским языком, так как она полноценна на данный момент, а с русским языком она как на кнопочных телефонах. Но напомню, что при прямых руках и правильных установках, по большому счету, вы можете найти клавиатуру под себя, я прям уверен. Но хорошо, что есть автоподбор, что упрощает в целом набор текста. Емкость аккумулятора 590 мАч, полный цикл зарядки занимает 1 час 30 минут, быстрая зарядка на борту и за 15 минут набегает 30%. Но хватит этого, честно, ненамного. В среднем сценарий использования со включенным Always On дисплеем за 6 часов у меня уходит 15%. И 100% заряда хватит на 2 суток максимум. Хотя, опять же, по отзывам, люди, которые пользуются ими активно, пишут, что им хватает минимум их на 2,5 дня. Но у всех свои сценарии использования, я так скажу. Другого я, в принципе, не ожидал. 2 дня это более чем, по мне, это хорошо. Водонепроницаемость класса 5 атмосфер, IP68, MIL STD 810H. Плавать в них, разумеется, можно, как и принимать душ. Мыть посуду можно, но не советую с ними купаться в соленой воде или ходить в баню. Я окунул их в воду, и, как вы видите, с ними ничего не происходит. Функция продувки, динамика на борту, в принципе, как у яблочных часиков, помните? Приложение для смарт-часов в паре со смартфоном нужно установить не одно, а несколько. Как по мне, можно было бы оптимизировать все в одном приложении. Основное — это Galaxy Wearable для настройки устройства и обновления прошивки. Далее есть Samsung Health и Samsung Health Monitor. Магазин с watchface'ами, которых, как по мне, достаточно. Ко всему есть еще анимированные. Все циферблаты можно настроить под себя. Есть возможность переходить через дополнение на циферблатах к приложениям. Устанавливать любую фотографию на заставку, разумеется, можно. Напоминаю, что все измерения необходимо проводить не как вы видите обычно в роликах, а смотреть инструкцию и желательно подальше чуть-чуть от запястья. У многих начинаются вопросы, почему измерения не точны. Друзья, потому что вы неправильно их надеваете, вот и все. Минусы: нельзя подключить нагрудный датчик напрямую, конкретно мой H10. Толщина устройства, отсутствие физического безеля, по мне, все-таки это шаг назад. Материалы — шаг назад, и железо не особо новое. Сборка в некоторых местах расстраивает. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Если промокоды, посмотрите в моем телеграм-канале, также по ссылке в прикрепленном комментарии, либо выгодные предложения. Я повторяюсь, даже спойлерну, я приобрел данные часы за 22 тысячи рублей прямо с территории России. Если хотите узнать как и где, пожалуйста, телеграм-канал скидок welcome. Только поэтому я о них фактически рассказываю. Так что подписывайтесь на основной канал, на телеграм-канал скидок и взаимопомощи. Резюмировать я бы хотел довольно просто. Я люблю, когда нет альтернатив. Вот в моем понимании среди Android устройств нет альтернатив в плане носимых гаджетов, если вы хотите часы. Если вы хотите часы, либо это Huawei,
либо это Samsung. Для меня это первый эшелон. Понятно, что Amazfit тоже норм, тоже cool, но это все-таки не производитель смартфонов, и, соответственно, вся эта интеграция в суперсистему, она такая себе. Если брать Xiaomi, о которых я часто рассказываю, опять же, чаще всего я рассказываю про китайские версии, а глобальные версии часов стоят пока, по мне, слишком много для их функционала, стоимости и автономности, хотя они тоже имеют право на жизнь. Если у вас есть Xiaomi-шные смартфоны, то да. Если у вас есть смартфоны Realme, то да, у них есть свои часы. Если у вас есть смартфоны Oppo. Но все равно, я думаю, большинство блогеров и пользователей согласится со мной, что в аксессуарах первое — это яблоко, Samsung и Huawei. То есть вот эти вот монстры того, что называется рынком технологий, они делают лучше всех сегодня. Опять же, если брать китайский рынок, там есть чуть-чуть другие фавориты, но я имею в виду общемировой в первую очередь. И в первую очередь то место, где вы будете ими пользоваться. Если вам нужна шикарная автономность, а 2-4 дня для такого рода часов — это нереально шикарная автономность, welcome. Samsung молодцы. Если у них еще остатки останутся и курс не скакнет, однозначно советую. Напишите ваше мнение по поводу данных железок, ставьте лайк за труды, подписывайтесь на телеграм-канал взаимопомощи и скидок. Добра и удачи вам, дорогие друзья. Девайсу, разумеется, да.